Здравствуйте! Сегодня мы с вами погружаемся, в довольно глубокую тему ислам. Посмотрим на его принципы, практики, жизни общины. У нас есть подборка материалов, вот по ним и пройдемся. Там много всего, знаете. И история ислама, особенно вот в Волго-Уральском регионе интересный момент, и фундаментальные вещи, равенство, справедливость, и, конечно, обряды, практики, роль имамов, самой общины. Цель у нас какая? Вытащить главное, понять, как это все работает в жизни, или как это представлено в источниках. В общем, давайте разбираться. И начать, я думаю, стоит с равенства. Ключевая идея, да? Вот источники сразу нас отсылают к Корану. Сура 49, аят 13. «О люди! Воистину, мы сотворили вас из мужчины и женщины, сделали вас народами и племенами, чтобы вы узнавали друг друга». И в последней проповеди пророка Мухаммада это звучит очень мощно. Превосходство только в благочестии, в богобоязненности, добрых делах. Ни раса, ни происхождение, ни статус. Помните же? Араб не имеет превосходства над неарабом, белый над черным. Только по делам. Да, и вот если посмотреть на исторический контекст, который там описывается, это, просто поразительно. Пророк Мухаммад в Медине, это же 7 век, он создал нечто, революционное. Представьте, многоконфессиональное общество, разные этносы, и все это на принципах справедливости. Вот упоминается Мединское соглашение, это же, по сути, первая такая конституция. Основа сосуществования получается. Да. Именно. Гарантия веротерпимости. Коран же прям говорит. Нет принуждения в религии. Сура 2, аят 256. И равные права перед законом для всех. И для иудеев, и для христиан, которые там жили. Да, это ведь был прямой вызов тому, что было раньше. Племенная рознь, вот этот трибализм, о котором в источниках тоже говорится, норма для Аравии того времени. Совершенно верно. И как пример Билал ибн Рахаб, сподвижник пророка, африканец, первый муаддин. Человек, призывающий на молитву. Да, в обществе, где цвет кожи решал почти все, это было, неслыханно. И эта идея равенства, она, как показывают материалы, и дальше работает. Пример Малькульма Экс приводит. Его хадж, паломничество в Мекку. Он увидел людей всех рас, молящихся вместе, и это полностью изменило его взгляды. Мощные свидетельства. Очень. Но что важно, тексты честно говорят. Идеал — это одно, а жизнь — другое. Расизм, к сожалению, может быть и среди мусульман. И с этим нужно бороться изнутри. Важные уточнения. Хорошо, давайте теперь к имаму и общине. Приход, как еще говорят. По материалам имам — это не просто священник, да? Это лидер. Там и критерии выбора упоминаются. Знание сунны, шариата, Корана наизусть, богобоязненность, и возраст, опыт часто важны. Именно так. И круг обязанностей имама, как он описан в текстах, он очень широк. Можно выделить несколько направлений. Первое, самое такое явное руководство религиозной жизнью. Имам ведет коллективные молитвы, ежедневные, пятикратные, пятничные, праздничные. Кстати, в источниках подчеркивается, что совместная молитва, она ценится гораздо выше. И там свои особенности есть, да? Пятничная хутба, проповедь, такбиры на праздники, ночные молитвы таравих в Рамадан. Даже про облегчение для больных путников говорится. Да-да. Кроме молитв, имам проводит ключевые обряды. Никах — это бракосочетание, именоречение, похороны. Может участвовать и в традиционных собраниях, мавлиды, меджлисы. Мавлид — это в честь дня рождения пророка, меджлис — это разные собрания общины, часто поминальное. Кстати, по поводу некоторых меджлисов на 3-й, 7-й, 40-й день и мавлидов, там в одном пособии для имамов идет дискуссия с точки зрения ханафитской школы, которая у нас в Поволжье распространена. А в чем там суть? Допустимо или нет? Аргументы в пользу допустимости такие. Составные части этих собраний — чтение Корана, дуа, то есть мольба, садака, милостыня, угощение. Они ведь сами по себе хорошие, богоугодные дела. Значит, и собранные вместе, они не запрещены. Понятно. Кроме богослужений, какая еще важная роль? Образовательная. Сильно на этом акцент? Безусловно. Знание в исламе — это очень важно. Есть же известное изречение: «Ищите знания от колыбели до могилы». Вера и чтение Корана
В одном из текстов, вот в этом пособии для имамов, как раз поднимается проблема разного уровня подготовки духовенства, особенно после советского периода, знаете. Да, это понятно. И там говорится, что нужна стандартизация обучения, повышение квалификации. Это важная задача. Слушайте, но это уже огромный пласт работы. А ведь это еще не все. Социальная нагрузка, пишут, большая. Именно. Роль имама, вот как ее показывают материалы, она выходит далеко за стены мечети. Огромный кусок – это социалка, поддержка общины. Имам координирует сбор и распределение разных видов помощи. Закат – это обязательная милостыня ежегодная. Садака – добровольное пожертвование. Есть и специальные выплаты. Фидья – это если не можешь поститься в Рамадан по уважительной причине. Кафара – искупление за нарушение клятвы, например. А еще вакф упоминался. Что это за штука такая? Да, вакф – это очень интересно, и источники на этом останавливаются. Это не просто пожертвование, это когда имущество, земля, здание, деньги передается в неотчуждаемую собственность на благотворительные или религиозные цели. То есть его нельзя продать? Нельзя. А доход от этого имущества идет строго на указанные цели. Содержать мечеть, медресе, помогать бедным. Вакф – это такой инструмент долгосрочного развития общины. Имам часто управляет этим. Ну и кроме этого он организует поддержку разным группам. Молодежи, пожилым, женщинам. Помогает решать бытовые проблемы, иногда даже с работой или юридическими вопросами. Тексты упоминают и ответственность за кладбища мусульманские, порядок поддерживать, следить за правилами поведения. Ну, например, нельзя сидеть или наступать на могилы. И особо выделяется важность поддержки родственных связей. Это прямо одна из ключевых ценностей. Получается, имам — это и духовный лидер, и учитель, и соцработник, и еще, как я понял, администратор. Точно. Сейчас ведь приход – это часто официальная организация, зарегистрированная, и имам нередко ее руководитель. А это значит финансы, бухгалтерия, отчеты перед государством, перед духовным управлением. Управление пожертвованиями, тут важна прозрачность, подчеркивают источники. Управление имуществом, включая вакф. Имам общается с районными структурами, мухтасибатами, с центральным дум, с местной властью. Кстати, как пример эффективной работы приводит мухтасибат Балтасинского района в Татарстане. Там бухгалтерию и юридические вопросы ведет районный мухтасибат. Централизованно. Да. И это освобождает имамов на местах от бумажной рутины. Они могут больше времени уделять людям, духовной работе, социальной. Вот это да. Чтобы со всем этим справляться, нужны ведь не только знания, но и личные качества особые. Что говорят об этом? Да, перечисляют целый набор. Доброжелательность, милосердие к людям, конечно, глубокая вера, искренность, правдивость. Знания важны, но не менее важно и постоянное стремление к самосовершенствованию. И духовному, и интеллектуальному. В общем, да, очень требовательная роль. Давайте теперь немного фокус сменим. Исторический контекст. Его тоже затрагивают материалы, особенно вот пример Волга-Уралья. Распространение ислама, адаптация к местным условиям. Упоминается ханафитская школа. Можете пояснить? Да, ханафитский мазхаб – это одна из 4 главных правовых школ в суннитском исламе. Названа по имени Абу Ханифы, он жил в 8 веке в Ираке. И вот среда, где он жил, Куфа, Багдад, она была, как отмечают источники, очень пестрой. Разные народы, разные религии. И это, как считается, повлияло на его школу. Она стала более гибкой, рациональной, учитывала местные обычаи урф, и это, возможно, помогло исламу так, органично прижиться в Поволжье. А как сама история ислама в регионе прослеживается по текстам? Начинают с Волжской Булгарии. Приводит заметка Ибн Фадлана, это X век. Он писал, что там уже были местные мусульманские ученые, еще до официального принятия ислама. Потом Золотая Орда, Казанское ханство, духовенство – влиятельное сословие. Не только религия, но и управление, образование. Затем тяжелый период после 1552 года, после взятия Казани. Потеря государственности, гибель известных людей, как Кул-Шериф, сопротивление христианизации, которое часто возглавляли муллы Сиид, Батырша. Но потом ситуация изменилась. Был же какой-то поворотный момент?
Да, таким моментом называют указ Екатерины II о терпимости 1773 года. А потом, в 1788 учреждение Оренбургского Магометанского духовного собрания, ОМДС в Уфе. Первая официальная структура. Да, для мусульман империи, и это дало толчок к возрождению. Стали строить мечети, открывать медресе. Потом советский период, опять испытания, ограничения. Но с конца 80-х новое возрождение. Упоминают празднование 1100-летия принятия ислама Булгарии в 89 году. Это стало символом. И пошло строительство мечетей и учебные заведения. Да, массовое строительство, открылся Российский исламский университет в Казани в 98-м. Но, как мы уже говорили, источники отмечают и вызовы этого периода. Нужна подготовка кадров для всех этих новых общин. Хорошо, давайте тогда подводить итоги нашего сегодняшнего разбора. Мы увидели, что ислам, вот как он представлен в этих материалах, делает сильный акцент на равенстве и справедливости, где главное — вера и дела, а не происхождение. Подробно рассмотрели роль имама, она центральная, многогранная. И духовный наставник, и организатор, и просветитель, и социальный координатор, и администратор. И проследили вот эту связь — вера, практика, история. Как они взаимодействуют на примере Волго-Уральского региона. И в завершении, если позволите, одна мысль для размышления. Она как раз вытекает из того, что мы обсудили. Мы увидели, какой всеобъемлющей может быть роль имама, особенно, в небольших общинах. Он центр почти всей жизни. Духовный, образовательный, социальный, административный. И это наводит на вопрос, актуальный не только для ислама, мне кажется, как вот меняющиеся потребности современного общества, более сложного, глобального, как они влияют и будут влиять на ожидания от религиозных лидеров и на их функции, как эта роль может трансформироваться в будущем, чтобы и отвечать на вызовы времени, и сохранять свою духовную суть. Вот такой вопрос. Интересный вопрос. Да, есть над чем подумать. Ну что ж, на этом мы сегодня завершаем. Спасибо, что были с нами. До новых встреч.